Издательство «Китап» имени Зайнаб Биишевой с 2019 года выпускает мультимедийные издания для самых маленьких читателей. Первая книга «Хитрая лиса». Мобильное приложение «Хитрая лиса». Это интерактивное мультимедийное издание для детей и всех тех, кто интересуется народным творчеством на русском и башкирском языках. В приложении представлен анимационный фильм «Хитрая лиса» по мотивам одноименной народной сказки. В мобильном издании реализована аудиосказка, а также функционируют интерактивные разделы по рисованию, написанию диктанта, созданию заметок и закладок. Мобильное приложение «Хитрая лиса». В 2020 году вышло очередное издание «Три друга». В книге нам удалось полностью передать атмосферу издания и создать по-настоящему удивительные мультимедийные чудо в формате 3D для детей. Борон-борон заманда Ирәндек тауҙарындағы бер мәмерйәлә йәшәгән ти өс дуҫ: Бурһыҡ, Терпе һәм Сысҡан. В давние-давние времена в одной из пещер на горе Ирендык жили, говорят, три друга – барсук, еж и мышь. Long ago, in one of the caves of Mount Irandik, there lived three friends: the badger, the hedgehog, and the В конце этого года ожидается выпуск нового издания под названием «Сивый конь».